Всем привет, дорогие друзья и подписчики, с вами Димка, и мы продолжаем играть в Сому. Мы ее немножко забросили, но мы обязательно ее пройдем. Я дико извиняюсь перед теми ребятами, кто ее долго ждал. И все-таки давайте пройдем и посмотрим, что же будет дальше. Самому очень интересно. Все-таки игра действительно стоящая. Я не должен, наверное, падать вниз, или я должен? Я должен, не должен. Я, по сути, никому не должен, я прыгаю. Я пошел. Круто! Погружение. Погружение. Блять, как глубоко. Не хочу. Я передумал. Отмена. Как отменить? По-моему, у меня лопнула голова. Бляха. Ей, я умер. Было круто. А, там еще какая-то. Может, туда и надо было. Так, я уже забыл, как бегать. Ноги новые. Тело же тоже новое. Надо было в другую сторону. Но там было тоже круто. Рыбы. Рыба — это всегда хорошо. Привет, рыба. Так, ну да, вот здесь можно спускаться. Все правильно. Ух, новое тело. Чувствую себя на все 100. Так, сесть. Давайте, наверное, поставим нашу подругу. Подергаем здесь за переключатели. Так, пассажиры, давайте уменьшим количество. У нас-то меньше, у нас вообще, по сути, один человек. И подъем, спуск. Поехали, как сказал Юрий Гагарин, но мы что-то не едем. Что-то мы еще не нажали куда-то. Точно, надо дернуть за рычаг. Всегда забываю, что надо дернуть. Садитесь. Сажусь, наверное, сяду я. Защита здесь один всего. Опускай. А то нахер сейчас куда-нибудь увезет. Так. Ну, мы спускаемся. The real me died like 100 years ago. Is there still room for me? What about the Simon I killed at Omicron? Ну ты компьютер! Ты все равно компьютер. Is there a heaven full of redundant copies of the same people? Нету! There's someone up there who called me an imposter? Не волнуйся, нету. Ты компьютер. It's dumb luck, right? Так, сумеречная зона. Мало света, кислорода и дельфина. Какая камера? Не знали. Что-то у него нервы такие уже. This is awful. We did an awful fucking thing. And you wouldn't mind? Why would you? How could you know that it's not me, the me that I am, the same that I've always been? Let me say something. I don't want to think. Please. Печально немножко. I don't know what to say. I don't want to upset you. Say anything. When I was little, I used to climb the stairs all the way to the top of the building. And I could still feel how I had to, you know, tuck my arm so I could push the heavy steel door open. Well, the first time that I dared go up there, I stepped out onto the roof and watched the smog rise and fall over Taipei. I got all the way up to the corner ledge and, you know, I felt the warm wind in my hair and the sun was setting and the streets below were shadowed by the tall buildings. The people pushing through the crowd flowed like paint from an artist's brush. Street food vendors filled the air with aromas of all my favorite foods. For a brief moment, I felt connected to the world in a way that I never had before. It was the most profound feeling of comfort and sense of belonging I could ever hope for. I really never felt the same way again, but I went up to the roof many times after. I'm not religious, but I can see why people would be. The privilege of being makes a strong case, at least every once in a while. Do you still feel that sense of awe? Even like this? Things are different, but we're still here. What's the point of going on? Everyone's gone.
All the people still left are digital copies trapped in computers at the bottom of the sea. We'll never be able to rebuild or reclaim what we were. Are you really so unhappy being what you are, or is this about the man who went for a scan 100 years ago? Both, I guess. When I was back in Toronto, even the worst case, the darkest futures I could predict, they at least included my previous life somehow. I feel so uprooted. There's nothing here that I recognize, nothing that makes me feel like I belong. Even if we make it to the Ark, would it be any different? I'd still be alone. No friends. No family. You could make new friends. I'm sure everyone would like to know the time traveler. If not, you still have... Воу! Что ж так неожиданно? Бум, оторвалось у нас. Свет вырубили. Бляха, hello, такая Catherine. История испортилась. Что ж такое? Кэтрин. Ну, она не может говорить. Все выключено. Дай я заберу тебя хоть. Может, рычаг надо повернуть. Я тебя не оставлю так. Я вернусь. Проверю. А, что тут у нас? Проверьте двигатель. А, пробка выбила. Hey, I know it's not much, but why have we stopped moving? The power blacked out for a moment. Так. I think it could be the atmospheric electric. Pressure. It's pushing pretty hard, really testing the limits of my suit. Don't worry, it should hold. Comfort. It will Оптимистично. Hold. Садимся. Does, Поехали. Does time freeze when you're not powered? Time feels omitted when I'm moving. What's the difference? I don't feel like I'm being held back or hindered. And I don't have the opportunity to reflect on the time I'm missing. It's simply missing. Sounds like sleeping without the dreaming. Yes, but generally you anticipate when you're about to sleep, and there's a natural continuation since we tend to wake up where we went to sleep. My experience is more like an ever-changing moment that never really seems to find closure. Sounds kind of like a movie being edited live. I suppose so. I guess it sounds exciting, but it really keeps me activated to the point of exhaustion. It's rough. Could be worse. Could be a time traveler stuck in a body made from black goo. That'd be the worst. Что-то провода так трясет здесь уже. Давление должно нам голову ломать. Хорошо, что у нас ее нет. Воу-воу-воу-воу. Сейчас мы уже какое-то царство залетели. Я не понимаю. Ну ты как? Нет! Кто ты такой? Кто это такой? Что он от меня хочет? Херня, у меня аж волосы встали. На как? Где я? А, я там же. Looks like a man, one of WoW's creatures. It just stared at you for a moment, then threw itself down the abyss. Охренеть, что это было? Make preparations. I don't like the sound of that. It was very strange. I thought it was gonna kill you for sure. I'm glad it didn't. Yeah, me too. Может, начальник был? Это странный начальник. Looks like we're closing in on the ocean floor. Good, not sure the climber can take it much longer. Okay, so this is the Omega Sector. It's about an acre of the abyssal plan used by Pathos 2. I expect we'll have to do some walking before we reach town. You haven't been here before? Not in a way that'll help us. Right, the Omega's been here. We're following your footsteps, Kat. When I had footsteps. You could still be down here somewhere, technically. Don't remind me, freaks me out. Alright, let's head for town and find that Omega. Как человек. Так, открываем. Так, проведите. Провожу. Спасибо. Зайти не выйти. Закрыто сверху. Так, что-то мне уже здесь не нравится. Очень даже. Включу-ка я фонарь. Он мне не поможет, но... Хоть как-то. Ошибка. Ну ладно. Там вот зеленый свет. Что-то не очень нравится на дне океана. Как-то стрёмно здесь. Что у нас здесь? Журнал.
Так, я не могу читать. А, все сделано. Я думал, можно слушать. Подпись, эвакуация. Не выполнена. Доставка. Удалено. Короче, я ничего не понимать. Раз, два, три, четыре, пять. Так, если я нажму назад. Здесь войти в систему надо. Как мне войти в систему, если я не умею взламывать компьютеры? Значит, надо отсюда уйти. Хотя я и сам компьютер. Так. Это что-то светится. Здесь так расплывчатая картинка. И, наверное, из-за того, что давление аж получается огромное. Даже не четко вижу. Так. Буфер. Тао? Come in, Тао. Please answer, Тао. Вообще... Ничего не отвечали, я понял. Следующий я должен найти, видимо. Блях, убери этот экран. Запусти, что происходит? Почему я не могу его убрать, но? Может, мне он нужен? Есть какой-то рычаг. Теперь я буду дергать за каждый рычаг, который я смогу. Круто. Это дало мне свет. Только они на такую глубину это все перевезли. Что получается? Воды не было. Хранить технологии. Угорь плавает. Я его узнаю на любой глубине. Я мастер рыб. Он проще будет пробежаться. Так, еще один рычаг. Шикарно. Сейчас подергаю рычаг. Так. Синий на Тау, красный на Климбер. Красный нам не надо. Хорошо, что мы заметили, не пошли направо. Очень даже. Я надеюсь, этот бирюзовый, это и есть синий. На табличке. Так, здравствуйте, мистер Камень. Похоже на голову. Красный опять пытается нас забрать туда. Или это не табличка, это кто-то на меня смотрит. Нихуя себе! Червяк! Вы это видели? Самый настоящий червяк, что-то он визжит прям. Так. Здесь, по-моему, течение. Надо отсюда уходить. Меня сейчас смоет. Так сильно, сильно. Я смогу. Сейчас стоит. Так, спрячусь в этом домике. Здесь очень дружелюбная атмосфера. Да убери ты свою руку. Опись. Так, нет, журнал заданий. Наблюдение, я не могу посмотреть полностью, ну ладно. Я думаю, ничего страшного. И статистику глянем, пункты. Так, ладно, круто, очень мне понравилось. Информативненько. Поднять бы этот люк и узнать, что снизу, но... Игра, к сожалению, нам этого не позволяет. Пойду я отсюда. Так, меня смывает, и мне надо... Идти на бирюзовые эти значки. Они закончились, я пришел. Или нет, ни хрена не понимаю. Ну вон там вроде есть какие-то кресты. Боже мой, здесь. А, нет, это не крест, все. Ладно. Все, на правильном пути. Справа что-то. Как же меня смывает. Довольно сложно было, наверное, ориентироваться на таких вот местностях. Вау, что это такое? Это камень. Даже в нем такое течение. Ни хрена себе. Бля, что это такое? Кто кричит на меня? Так, на меня кто-то кричал. Надеюсь, это был ветер. Я очень на это надеюсь. Блять! Рыба напала! Рыбки! Не знаю, куда идти! Меня рыбки убили. Нет, не убили, я жив. Меня не убить, я же человек! Робот. А-а-а! Страшно. Какие рыбы!
Так, это красный или нет? Это красный, я не туда иду. Фак. Там пираньи! Бежать! Стаи! Беги! Он не в ту сторону побежал. Я не знал, что делать. Я растерялся. Ничего, мы убежали от рыбок. Бляха, нас никто не любит на океане. Я думал, здесь живет... Спанч Боб, я не могу пройти! Ну нахер этих рыб. Фу. Мы точно убежим, я надеюсь, мы все-таки правильно. Сейчас дойдем, куда нам надо. Я не хочу оборачиваться. А вдруг там Патрик? Патрик. Нет! Там рыбы! Бляха, меня глючит, но я не знаю почему. А! Сквозь меня рыба прошла! Рыба, иди нахуй! Конченые! Селедки! Я не могу идти, меня не кусают, не больно. Но я же один человек, мне не должно быть эти чувств. Что они от меня хотят? Почему они такие агрессивные? Как вообще на дне океана можно с этими рыбами жить? Если они даже на всех бросаются. Конченые. Так, недостаточно энергии. Надо больше энергии. Итак, это будет ловушка для рыб. Надо как-то научиться кидать вещи. Если бы я умел... Оп, кинул. Хорошо. Только медленно. This is Ian Peterson of Theta calling. I got a team with me, and we're about half a kilometer from Tau. What? How did... You came in the climber? Listen, we're having a really hard time with this sector. Heavy turbulence is making it difficult to move forward, and the wildlife you got is absolutely rabid. The storm comes and goes. Instruments show the weather is relatively fair right now. You should move out as soon as possible. Stick to the lights. The critters should leave you alone. Alright, you heard the man. We're moving out, people. Ни хрена, врет. Tao, keep the doors unlocked. We're coming in. Он врет, не иди. Мне кажется, команда полегла от этих рыб. Давайте зарядимся. Это новое тело. Неплохо. Очень даже неплохо. Что у нас здесь? У нас здесь какой-то компьютер. Компьютеры не играем. Взрослые люди. Мы бегаем от рыб на более важные дела. Так, как здесь бегать опять? Я уже забыл кнопку. Я надеюсь, я на правильном пути. А может это у есть Тета? Тета, это ты? Тета. Недостаточно энергии. Круто, смотрю прям. Немножко промахнулся. Так, ну получается сюда? Я не вижу. Блять, да что ж ты меня пугаешь, так игра? Может мне все-таки не надо сюда? Может мне эта музыка проговорит, обратно вернись. Я вернусь. Ни хрена не видно, если бы хоть чуть-чуть было бы. Тета. Давайте вернемся в этот дом, может здесь все-таки что-то есть интересное. Может я что-то пропустил, вот клетка. Нет, ничего интересного. Здесь есть... О, еще один, я пропустил его. Как я мог? Ей, я научился. Так, а здесь еще токи говорят, токи бьют. Не подходи к токам. Итак, что я сделал? Это управление и статус. Статус... Невозможно получить данные. Все очень сложно. Обсерватория. Маячок отключен. Отключен. Тау. Врубим Тау, значит. Я думал, хоть где-то еще будет сигнал. Но его нет. Я. Робот! Здорово. И что теперь? А, ты меня проведешь. Проведи меня. Хорошо, я следую. Со мной общается, очень веселый. Я надеюсь, правильно шить? Бляха, страшненько-то здесь. Как здесь страшненько? А, фонари отключили, вот в чем проблема была. Вот почему я их не видел.
Экономия! Ну вот ты, здравствуй! Что ты от меня хочешь? Блять, страшно-то как! Я надеюсь, он меня не заметит. Здесь такой шторм. Птичка! Забери меня, я к тебе бегу! Защити меня, мой рыцарь! Или я тебя защищу, я не знаю, кто кого будет защищать. О, здесь он экономит, здесь нормально. Спасибо, милашка. Куда мне идти? Не хочу! Страшно, блядь, ничего! Ничего, я пережду в этой пещере. Люблю пещеры. В них можно прятаться. Не хочу смотреть назад. Не хочу. Какие пауки? Ну нахер выйду из пещеры. Это не пауки или пауки? Пауки? Это пауки. Так. Это пауки? Это, блядь, точно пауки. 100% пауки. Ненавижу пауков. Хорошо, что я не человек. Блядь, как вас много. Морские пауки. Они вроде очень быстрые. Особенно ночью. О, зелененький. Зелененький свет всегда хорошо. Обычно зелененький. Это значит, туда иду. Мистер Паук, куда мне идти? Я не люблю пауков, но иногда не знаю дорогу. Оп, еще зелененький. Фух. Я выжил. Страшненько. Ну странно, у них пути до Тета через пауков. Это прям, не знаю, надо быть каким героем, чтобы дойти туда. Орден можно получить, наверное, после того, как пройдешь до Тета гребаный. Ни хрена не вижу, буду идти по проводу. Этой шланге. Меня смывает, но я сильный. Я как паук. Человек-паук. Шланга, покажи мне. Я не вижу шлангу уже, пиздец. Страшно! Не видно, не видно и страшно. Под водой как не круто. Вода просто питает. Как же эти столбики-то дергает. Я уверен, все в порядке. Здесь никаких приключений не может быть. Здесь только вода. Все нормально. Ну, блядь, что ты здесь появляешься передо мной? Как ты смеешь? Я, блядь, тебе лицо сломаю, если только у тебя оно есть. Я ж не должен пугаться, я же робот. А тот какой-то пиздюк, который просто появляется и исчезает. Опа, здесь какие-то... База, база! Это сокол, я пришел. Активировать тету. О, как легко активировать-то. Зайти и не выходить. Фух. Повезло, все нормально. Я на тете. Или где это там? Проведите. Провожу. Так, наверное, надо закрыться, чтобы проводить, да? Нажать на какую-то кнопку. Или нет? Что мне делать? Давайте еще раз закроем и побежим. Нет, так не надо. Значит, не здесь кнопка. Точно не здесь? Точно, я такую дверь вообще не протолкну. Так, что у нас здесь? Почему я не могу привести все еще? У меня же он здесь, я его не забыл. Я его перед лицом носил все это время. Где мой инструмент? Я его забрал там? Да я его забрал. Не может быть. Не может быть. Не мог же я забыть его. Не мог же я его забыть. Вот, блядь. Ой, мама. Я пошел. В игре оказался баг, который мне не позволял использовать свой омнитул. Мне пришлось перепройти с самого, так сказать, спуска. Но перепрошел и все работает. Да, там все-таки не давал. А это думал. Очень долго мучился. Загуглил, написали. Перепрошел. Тревога. Ну
Неужели мы пришли на эту тету? Открывайся. Папочка пришел. Открывайте мне двери. Опен. Фак, оно залагало. Так. Сейчас что-то выпрыгнет. Я спрячусь. Я так не видно буду. Там темно? Нет, там не темно, там нормально. Да, приятно быть внутри. Если вы поняли, о чем я. Вот часы. А? А? Что это здесь происходило? Буфер. Welcome to Tau. What's left of it? Are you guys all right? What happened here? We ran out of real food long ago. People have been getting sick. Haven't heard from anyone in months. No shit. They all think you're dead down here. Some failed evac story circulating. Как они смели? Живых людей. Listen, son. We're on an important mission, and we need your help to operate the Omega Space Gun. When it's done, we can all head back up the plateau. But now we need to get moving. Of course. Head on through to the habitat. We shut off the front section to preserve power. All right. See you soon. Я не спорю. Есть эта энергия. Столько времени, она все равно здесь есть. Так, открыть? Не открыть. Что у нас здесь тоже? Так, ну это не просто так звук-то, а? Страшный. О, статус костюма. Давайте почитаем. Сигнал потерян. О, работает. Это я. Наверное, это я. Или нет? Или нет? Или это не я? Ну нахер, почему здесь мой костюм должен быть? Или нет? Кути. Может быть, все-таки я. Отслеживание. Так, ни хрена не понятно. Омникрон. Вот. Вот. И вот. И вот. Всего три костюма есть. Получается, на Тау мой один. Я надеюсь. Все, окей. Все нормально. Блять, ну там что-то ходит. Ну что ж такое-то может ходить? Если ты не трус, выходи. У меня мурашки. Это страшно. Ну сейчас что-то выпрыгнет. Я такой испугаюсь. Нет, здесь две. Пожар, пожар. Так, надо упороться. Ох, как приятно упарываться, засовывая руки. Такие штуки. Всю жизнь бы так делал. Так, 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 так. Пока пожар. Если вы, ребята, не смотрите мои стримы. Я жил в последнее время в Канаде в доме, где чуть ли не каждый день была сигнализация о пожар. Наверху стояли динамики, и они постоянно начинали работать из-за того, что были ложные тревоги. Это постоянно на стримах у меня происходило. Чуть ли не несколько месяцев. Но давайте дальше мы узнаем, куда нам надо идти. Что ж там падает так долго? Спасибо. Так, я здесь. Где закрытая дверь? Мне придется обойти ее, обойти, преодолеть какие-то красные штуки и стать чемпионом этой базы. Блять, почему там темно? Там же не было темно. Что-то меня пытается обмануть в этой игре. Я точно помню, там был свет. Я пойду включу. Нет, я закрою дверь. Так, все, я в полной безопасности. В полной безопасности. И что же здесь лежит? Омнитул. Я не могу сюда никуда вставить, чтобы тоже поговорить со своей спутницей. Потому что мне страшно. Она сейчас мне рассказала, что мне делать. Так, я соберу робота. Вот что я могу. Или нет. Хорошо, робот. У меня для тебя задание. Ты всегда был хорошим роботом. Время пойти на разведку. Робот. Так, как тебе кинуть-то? Я не умею. Я не знаю кнопку, робот. Что мне делать? Опа! Расскажи мне, как там. Ладно, будешь со мной идти. Я ничего не боюсь сам. Это страшно немножко. Вот в такие места заходить. Мама говорила, не ходи в такие места. Опасно здесь ходить. Что я здесь делаю? Так, ну, я чуть-чуть прошел. Давайте присядем. Присесть всегда хорошо для здоровья. Это я хожу или нет? Там какие-то двери скрипят. Скрипящие двери к беде.
какому-то монстру, ебаки страшные. Блять, как мне здесь все пугает. Как все в этой игре страшно. Так, хорошо, я сделал круг. Мне очень понравилось. Пойду-ка я посмотрю, что еще здесь. Здесь ничего, я понял. Так, надо проявить металлку и понять, что мне надо сейчас делать. Вот здесь есть какой-то рычаг. Alright. Я нахожусь здесь. Я сейчас прохожу сюда. Выхожу и здесь. Нихуя, я понял. Еще раз давайте попробуем. Выйдем куда? Как-то все равно не круто. Мне здесь не нравится. Я вижу, я и пропустил все-таки эту кнопку. Мне показалось, она неактивной. Ой, оно открывается, оно открывается. Ну, ну его. Постукаю я вот здесь вот. Бля, как оно все так открывает. Как будто закупаривали от чего-то там, чтобы оно не вылезло. Нахер. Сейчас что-то в меня... Соник какой-то вылетит. Там человек! Там человек, блядь! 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 Зачем я это сделал? Блядь! Он бежит! Бежит! Он бежит! Мам! Или он не может зайти? Он не может зайти! Он не может! Ну нахрена я его выпустил? Что он там делал? Блять, как это скрипово! Что я наделал? Там какой-то Владик, спортсмен, я уверен. Я вот так останусь, вот, ребят, как насчет того, чтобы остановить вот игру и закончить прохождение на этом моменте? Блять, да он там просто шлепает своими ногами. Так, ощущение, что он там. Я его сейчас быстренько перехитрю. Вот такие мувы. Вот такие мувы. Вот такие. Специально. Очень. А, ну нахер. Бежать. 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 Не знаю куда. Побегу сюда. Здесь очень круто. Очень круто. Очень круто. Здесь нету этого чувака. Блять, везде хорошо, где его нет. Это как... Блять. Так, ну в этой комнате все равно эта штука не схватит меня. Я надеюсь. Я слышу бег. Сука, Владик, пошел нахуй. Владик, последний раз повторяю. Давайте изучим комнату, пока Владик там занимается спортом. Пиздец, Владик. Ух. Любил я тебя. Он прям как тащит за собой ногу. И ощущение молоток еще такой огромный. Как его любовь к спорту. Настолько же. Так, что я здесь могу украсть? Я украду вот этот секатор и отрежу Владику яйца. Если он не доберется до меня первым. Так. Я слышу, что ты тащит там. Владик. Кыш. Я постараюсь посидеть здесь. Владик, бери стул, только не меня. Владик, стул. Мистер стул. Блять. Мистер стул, держите этого, Владик. Он открыл дверь. Он открыл дверь. Он может открыть дверь. Ты меня не увидишь. Пошел нахер, Владик! Владик! Нет! Владик, Владик, нельзя! Блять, мне пизда, мне пизда! Владик ебанутый! Что ж они ему, блядь, не заплатили его гонорар, блядь! Забирайте все! Владик, главное, не трогай меня, блядь! Забирай все! Это твоя база, Владик! Мы ушли, мы скрылись! Легко, Владик! Это игра! Возвращаемся, отмена!
Блять, Владик бежит. Пошел отсюда, Владик. Чмо. Ну нахуй такие игры. Простите, ребята, я очень... Что-то я очень эмоционально играю в Сому. Я не могу пройти это. Владик меня хейтит. Кто знал, что он умеет открывать двери? Кто знал, что у него есть такой навык, такой дар? Так, он вроде бы там. Ха-ха-ха-ха! Нет, не сюда, не сюда, не сюда, не сюда, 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 сюда. Бежим от него, бежим, мой главный персонаж. Бежим от этого урода. Так, не сюда, не сюда. Он меня здесь не найдет, это точно. Так, я в комнате. В комнате, где можно ширануться после этого прихода с Владиком. Он сейчас сюда зайдет. Меня здесь нету, меня здесь нету. Есть, я здесь есть, он знает это, блять, открыть не попадаю. Я убегу, я просто убегу, я его буду мансить. Я его лучше мансю, чем он меня. Может, я просто буду ходить тихонечко? Он меня не увидит? Может, он меня не найдет? И чувство любви не будет такой общей, как сейчас у нас. Владик, хорошо? Владик, только... Только нет, только не это. То Владик здесь двери нету. Мама. Мама. Владик здесь был. Владик свет выключил. Владик знает, как свет выключать. Владик умный парень. Владик пошел нахуй. Закройся от тебя. Так, закрыть двери. Закрыть двери. Закрыть двери. Так, хорошо, я открою дверь. Дверь. В какую сторону? В какую сторону ты зайдешь? Сукин сын. Сукин сын. Я тебя не боюсь. Я тебя не боюсь. Боюсь я тебя, Владик, боюсь. Что я мог сделать? Что я мог сделать, чтобы ты не пришел сюда? Сесть на коленки и спрятаться за стул. Глупый. Я могу спрятаться туда. Так, он ушел. Он ушел. Он нихуя не ушел, Владик. Так, хорошо. Вроде бы ушел. Так, надо набирать. Так, снабжение. Местная карта. Я здесь, я понял. И, блядь, мне здесь не нравится. Так, хорошо, мне здесь вообще ничего нечего делать. Так, давайте уйдем отсюда. Владик здесь не будет против того, что я делаю. Владик говорит, это хорошо, это нормально. Владик, нахуй тебя. Малолетний Владик. Так, давайте присядем на пенек. Опа, я уверен, что мне сюда. Надо просто открыть. Просто открыть. Просто открыть это, подождать буквально секунд 10. И сейчас опять эта херня вылезет, я уверен. Эта игра прям, блядь, обожает меня. Я отсюда никак не уйду. Я отсюда никак не уйду. Владик меня не нашел. Владик за стулом не заметит. Сыкотно. Очень сыкотно, но надо идти. Он вроде бы ушел. Бляха, он там сидит, ты шо ж ты кемпишь? Кемпить выход, это крыса? Он еще и ко мне идет, серьезно? Мапхак! Репорт. Репорт Владику, не смотри на меня, я на тебя не смотрю. А, привет! Это больше нервный смех, чем нет. Я тут. Я тут, возьми меня. Давай, покажи, что ты мужчина. Короче, я пошел от тебя, Владик. Не хочу я с тобой дружить, чмошник. Там двери не открываются сразу. Мне пизда, Владик меня поднимет сейчас. Владик не знает, как подниматься по лестнице. Закрыть! Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Владик не умеет подниматься по лестнице. Это слабость Владика, я знал его. Детского класса. Надеюсь, больше ничего не будет. Еще что-то, да? Игра. Подготовь меня к этому, чтобы поменял свои штаны. Так. Вроде бы все в порядке. Здесь очень плохая лестница. Я не знаю, почему мне предлагает оно по нему слезть, но здесь, по сути, всего одна ручка. Сейчас там сидит кто-то. Не, нету компера. А вот и жилая часть. Здравствуйте, я пришел. А вот и я.
Хью, не пугай меня так! Он подготовился. Как мило с его стороны. Подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх. Вся информация под видео. Всего хорошего. Пока-пока.